Ты какое число? 28-е. Год. 2018. Иди делай ангелочка или кого там. Да. Стой, я его еще не О. Это что, крылья, летишь? Это ангелочек. Сходи до столба, чтобы было красиво, какой снег красивый. Блестит. А мы сейчас так идем. В парке никого нет, куча снега. Вот такой ангелочек. Он больше на чебурашку похожий. Это второй уже ангелочек? Да. Братик его, сестричка? Да, сестричка. Все, я нажимаю стоп, чтобы Галин телефон не намочить. Снег валит. Сейчас покажем, как снег идет. О, на фонарь. Это партизан какой-то или ангелочек? Партизан? Так, сильно в снег не вымазывайся, ругаться все будут. Передай всем привет. Сегодня последний день зимы. Говори. Ну нормально скажи привет. Что зима? Привет! Зима закончена. Да, закончилась. Привет, Свет! И я лезу, как в одной моей любимой игре. Какой? Я не знаю, как она называется. Любимая игра, не знаешь, как называется? Да, на по-английски как-то называется. Ой, у меня в глаз попал снег. Снег валит очень много. Да, быстро перебегаем, тут вас. И людей никого, мы только вдвоем с Соней. Переползаем. Дыши носом. Лезем до машины. Давай. Я вижу машину, но там тетя, надо его прицелить. Так ты партизан? Все, мы это сделали, у него было куча вещей. Побежали к нему. Едем. Можно я буду снимать, Ром? Нельзя, телефон намочится. Я и так недолго снимаю и протираю. Давай. Как ты будешь снимать? У меня рука. Я же могу. Рука у тебя. Ну дай. О май гад. О май гад, это что? Давай. Поздоровайся, Ты Ром. видео снимаешь? Да. Я тебе говорю, сфотографируй меня. Всем привет, последний день зимы. Я вас всех люблю. Давай видео сниму. Ну, я снимаю. Ой, фу, блин, фотографируй. Ну, давай сначала видео сниму, согласись, потом сфотографирую. Я тебя просил одну фотографию. Ладно, давай. Есть. Давай теперь руками, ногами. Кого, ангелочка? Да. Я ж так не могу. Блин, Соня, ну фу, как мокро. Я какая-то рыбка. Ребята, это очень классно. Вот вставать теперь. Классно кому? О, не, я тоже делаю такое. Ладно, всем пока.